Дамы и господа, мы произвели посадку в аэропорту города Маринмор. Напоминаю вам температуру воздуха минус 12 градусов. Местное время 9 часов 38 минут. Для вашей безопасности просим вас оставаться в на полной основе самолета до отключения светового табла «Светите ремни». К выходу мы вас пригласим. Покидая самолет, не забывайте, пожалуйста, свои личные вещи, электронные устройства и документы в салоне. Багаж обложите багажным отделением аэровокзала. Будьте осторожны и внимательны при выходе из самолетного трапа. Командир корабля, экипаж благодарят вас за полет самолетом авиакомпании «Руслан». Желаем вам всего доброго. Надеемся вновь увидеть вас на борту наших самолетов. Благодарю за внимание.